Думаю, сегодня была напряженная игра, наверное, было много борьбы, единоборств. Команды как Десна, так и Зирка хотели достичь результата. Моментов создали немного. Зирка один из немногочисленных моментов свои, поэтому выиграл. Мы свои моменты не реализовали. Спасибо, коллеги. Вопросы ваши, пожалуйста. Коллеги, вас нужно, Саша. Скажите, вот такое было впечатление, что в тайме, что команда больше играла на ничью, на нулевую. Вы знаете, не на нулевую ничью, просто был план выбран такой, что мы, наверное, больше играли от обороны. Хотели сыграть на контратаках, имея своим. своем в своем составе быстрых игроков, поэтому о нулевой ничья, но ну, вообще о какой-то ничье речи не могу быть. Прошу вас. Спасибо большое. Ну, в первую очередь хочу поздравить всех болельщиков Кироваровских, которые поддерживали на протяжении всего матча нашу команду. Ну и радует тот факт, что от игры к игре все-таки зрителей становится больше. Ну это лишний раз доказывает о том, что команда действительно старается, старается играть для зрителей, поэтому, я думаю, зритель все-таки на стадион приходит. Хорошая повода. Я думаю, что остался зритель доволен в целом по игре. Мы ожидали, что игра будет очень тяжелая, очень сложная. Всегда команда, которая руководит Александр Дмитриевич Рябакон, всегда отличалась дисциплиной, хорошей тактической выучкой. Поэтому мы ждали, что будет очень сложная игра. Я благодарен ребятам, что они смогли, перетерпели, добились результата. Мы тоже по ходу игры сделали некоторые рокировки, которые впоследствии дали нам возможность добиться результата. Поэтому мы счастливы о том, что мы добились победы, три очка, двигаемся дальше, на один шаг ближе к своей заветной мечте. Спасибо, Сергей Дмитриевич. Коллеги, Ваши вопросы. Скажите, а что в первом тайме не получалось? Такая какая была вязкая с этим моментом не Ну, не получалось только, ну, я считаю одно, мы не смогли забить. То есть, в принципе, мы владели и территориальным преимуществом. То есть, больше, скажем, контролировали мяч, но мы понимали, что Десна будет играть вторым номером, то есть отдаст нам пространство и будет ждать свой шанс на контратаке. То есть так было и в игре с Гелиосом, где много было возможностей у Десны забить. Вот, мы хорошо изучали эту команду, смотрели, и, в принципе, мы уже, ну, скажем, где-то манеру этой команды знаем, поэтому не получилось забить. И, то есть я считаю, что это самое основное. Я думаю, что если в первом тайме получилось нас забить, может быть, второй тайм был бы немножко, скажем, другой. А так, конечно, команда терпела, ждала, ждала своего шанса, дождались. Хороший гол забили. Поэтому... Еще вопросы, коллеги? Сергей Дмитриевич, то, что Зирка играет с командами, которые на неделе должны были играть с него и получать у них паузы, это для нас плюс или минус? Сложно сказать. Знаете, пауза не всегда сказывается положительно. То есть, я думаю, что для команд, которые пропускают, с одной стороны, это потеря игрового тонуса, а с другой стороны, сохранение физических сил. Поэтому, не знаю, нам мы идем по своему плану, мы готовимся, у нас есть игры, есть недельный цикл. У нас сейчас очень сложная выездная игра в Николаеве. Очень всегда сложные игры происходят с этим соперником. Поэтому мы уже готовимся. Сейчас задача восстановить ребят, там те, которые микротравмы, чтобы врачи подшаманили и двигаемся дальше. Еще вопросы? Я Сергей Дмитриевич. Сегодня очень много угловых. Вы работаете над э, отработкой вот этих стандартных положений угловых? И что не получилось, забить было несколько моментов. Ну, вот вы сами, наверное, ответили, не получилось забить. То есть мы над этим работаем, да, моментов со стандартных положений вроде бы как было много, но учитывая того, что, в принципе, высокорослых игроков у нас как таковых очень, ну, практически нет, то есть невысокие даже защитники, то есть пытались как-то разыграть, пытались как-то какие-то обманные маневры сделать, но, опять же таки, не получилось реализовать. Будем надеяться, что будем дальше работать, и в следующих играх у нас этот момент реализуется и получится. Сегодня не играл капитан команды. Это Олег Допилка, это ваше решение или у него травма? Нет, у него травма, к сожалению, у него травма. То есть планировалось, что он сегодня будет и в стартовом составе, но травма не позволила ему сегодня выйти на футбольное поле. Он даже не был в запасе, то есть мы поберегли его. Надеемся, что ну, скажем, выздороветь в ближайшее время и нам будет помогать своей герой. Еще вопросы, коллеги? Сегодня Романа Попова вы выпустили на большее время, чем он летал в предыдущем доме. В принципе, не только Роман Попова, а вся замена вышла достаточно неплохо, активно. То есть мы где-то, ну, скажем, получилось то, что мы планировали. Касательно Романа Попова, я могу сказать, что как любому игроку нужно время на адаптацию. То есть немножко другие требования, которые были в иной команде, где он был, и у нас. Поэтому постепенно-постепенно он, так как он молодой игрок, ему нужно еще, ну скажем, выдержать его. То есть не бросить сразу в в такие тяжелые игры, а постепенно, постепенно, все-таки психология молодого футболиста, она еще неустойчива. То, что у него есть хорошее качество, но ну, психологию нужно будет так подтесать.